Як грустно. Не успіваю вчитися і Ну так вот, вісім я сідаю муже не спісіла, але так нізадно, просто нету сил. Она меня сіла. Досить таки невеличкий термін. У мене лише три роки я займаюся цим. Ну, але за три роки, як бачите, робіт уже багато. Є і сучасні, є і історичні, є ну, якісь вигадані персонажі. це Абсолютно залежить тільки від того, в якому настрої ти знаходишся на даному етапі і коли тобі прийшла якась ідея в голову. На сьогоднішній день більше 20 є в мене вдома. Мабуть. Ну, зараз, от, мабуть, 14, Де, деякі є ще недороблені, деякі є в процесі такому. ну як… Ну, десь мінімум чотири зараз іде, що в процесі. Просто вони робляться довго, до, до трьох місяців одна робота робиться, тому так сказати, що багато, їх багато не може бути, бо термін великий. Побачила по телебаченню виставку і дома так сказала у голос, от би спробувати. Дома, чесно кажучи, так якось чоловік цю ідею підхопив. Сказав, ну давай спробуємо, може дійсно щось вийде. Попробували одну, сподобалось усім. Всі сприйняли це нормально і так помаленьку-помаленьку вже ось багато. Матеріали замовляємо в інтернеті, купуємо в магазинах спеціалізованих. Це пластик, спеціальний пластик для ляльок. Японський, є німецький пластик, тому з будь-що його не зробиш, це спеціально. Стіхи. разной тематики, вот, и социальные, вот, но вообще-то больше лирические, пейзажная лирика и так далее. Но есть и гражданская лирика, вот то, что я вам сегодня читал, «За тех, кто в море», это из цикла у меня «Офицерский путь», поскольку сам по жизни офицер. Первое стихотворение, которое я написал, это в стиле английского сонета, это была именно любовная лирика. Вот. Очень много стихотворений написал в Южном. Вот. Город меня действительно вдохновляет, город как это сказать, с изюминкой, с изюминкой, и горожане любят свой город, это очень, это очень четко чувствуется, поэтому есть стихи, посвященные Южному. Вот. Я их и в газете публиковал, вот, являюсь, э, вхожу в поэтическое объединение «Аджалык» Южницкая. вот, мы э, недавно свое издание стихов дали, вот, ну, а также являюсь членом это у нас такой в Украине старейший бардовский клуб вот, имени Юрия Висбора. Вот, являюсь членом этого клуба, чем весьма горжусь. Выступаю, может быть, и не часто. Вот. В Киеве выступаю. Вот. Так специально по фестивалям не езжу. Вот, в Харькове выступаю, поскольку вот клуб Визбор это Харьковский клуб вот больше в общем то как это сетевой поэт то есть именно в интернете и так далее вот публикуешь что сподвигло меня на это трудно сказать вы знаете наверное в жизни есть скажем так вот когда э, такие вехи да вот которые ты переживаешь и начинаешь переосмысливать а правильно ли ты жил а так ли ты жил вот моя профессия была достаточно рисковая вот пришлось скажем в 20 семь лет посидеть. Вот. И, наверное, это тоже как-то сказалось в дальнейшем творчестве, по крайней мере, жизнь э, видишь несколько иной, не такой рутинный, может быть. Вот это, наверное. Вот. Меня спрашивают, типа, а как же вот, типа, ты военный, профессиональный военный? Я говорю, да, я 50 лет жил в военных городках. Вот, и а как ты пишешь стихи? Я тогда привожу, извините за нескромность, поручика Лермонтова, вот, тоже профессиональная военная. Радиарда Киплинга, вот, майор английской армии. Вот, да, мало ли, много. Вот. И поэзия действительно помогает, помогает жить, помогает этот мир посмотреть несколько другими глазами. Ну, помимо поэзии, сейчас я на пенсии. Вот, интересуюсь историей, политологией, очень много читаю. Вот. Ну, продолжаю писать стихи. Как приходят? По-разному приходят. Как я сегодня, в общем-то, сказал, <с> в совершенных внезапных ситуациях. Вот, постоянно ношу с собой блокнотик. Да-да-да-да-да. Вот. Сделать первый набросок, а потом уже начинаешь это самое. Есть э, песни, написанные на стихи, вот, несколько вальсов на военную тематику, вот, на морскую тематику. Дело в том, что, наверное, я человек, посланный из космоса, для особого времени. И это время именно сейчас наступило. И это время именно сейчас перед каждым человеком. Хочет человек знать об этом, не хочет. Космические вибрации заставят его либо подниматься, либо опускаться вниз. И никогда-нибудь нам сказано было, вот 21 числа, человечество посмеялось и сказало, конца света нет и не будет. Но это начался новый космический этап. И этот этап требует от каждого из нас вот этого выбора. Очень редко кто из людей когда он рождается, спрашивает себя, а ради чего я родился? Только для того, чтобы есть, пить и широка дорога, ведущая в ад. И большинство идет именно этой дорогой. Но очень узкие, непротаренные пути тех, кто идет богоугодным путем. Так вот, относительно Творчество. Дело в том, что вот эти вибрации, которые почувствует очень скоро каждый из живущих в этом мире людей, заставят искать совершенно другую духовную пищу. Так вот эту пищу мне пришлось создавать в течение всей своей жизни. Да, я понимаю, что для большинства сейчас. Вот эти работы, этот космический театр, он непонятен, не интересен. Но дело в том, что неинтересен сегодня и непонятен только потому, что человек не желает подняться выше, как говорил Мюнхгаузен, вытащить себя из этого болота, в котором сидит человечество. И увы, сейчас... Время такое, что каждого из нас заставит либо вытаскивать себя, либо, увы, он утонет. Это фотошоп, который сделан на основе обычных работ, которые я снимал до этого много лет. Но дело в том, что фотошоп... Это великолепное средство. Вот представьте себе, что хирург получил уникальный инструмент в руках. И этот инструмент, фотошоп, как утверждают мои коллеги, он не дает возможности духу парить ничего подобного. В каких руках? В какой матрице? От чего отталкивается? Какую цель перед собой ставит художник? Да я понимаю, что вот эти работы ставят единственную цель разбудить человека, чтобы он начал продвигаться к другому осозн... к другой осознанности этого мира. Я понимаю, что это очень тяжело, что на это способны единицы, но такова задача, такова цель. И самая главная задача будет заключаться в том, что старые формы искусства уже отжили, и они требуют на это время совершенно новых форм, о которых мы пока не знаем.